Всем привет, с вами канал Baltic Sales. И сегодня я наконец-то покажу вам видео про то, как устанавливали на нашей лодке стиральную машинку. Съемки этого видео заняли 2 года, даже может чуть больше. А все почему? Потому что в Авелесе мы ее установили, но возникла небольшая проблема в том, что она не спускала воду автоматически. И так как проект не был завершен до конца, я после стирки откачивал вручную эту воду, то видео не казалось завершенным. Теперь я наконец доделал это все, и, пожалуйста, готовое видео к просмотру. Наслаждайтесь. Мы наконец-то получили свою посылочку со стиральной машинкой. Заказывали мы ее из Китая, потому что в Европе компактную настенную машинку очень тяжело найти, либо она стоит каких-то сумасшедших денег. Сейчас сделаем распаковочку. Мы ее ждали долго, потому что Красное море закрыто, а плыла она к нам с Китая через юг Африки. Более длинный путь, но все же мы ее получили. И теперь примемся к распаковке, а потом будем ее устанавливать на нашей Муане. Ну что ж, у нас имеется такая машинка стиральная. Она на самом деле, не совсем уж так компактная прямо. И написано, что до 3 килограмм белья в нее можно помещать. Внутри она выглядит так. Барабанчик не очень большой, но так по-быстрому что-то застирать на лодке будет удобно. Место, конечно, для нее нужно постараться найти, потому что все равно она прям не такая уж и маленькая. Но, конечно же, меньше, чем обычная стационарная. Она тут какая-то с приложением на телефон, все электронное, тачскрин. Будем пробовать. Здесь у меня шланги, какие-то крепления. Какая-то хрень еще там лежит, но надо разбираться, будем читать инструкцию. С обратной стороны здесь как раз такой, видите, ремень, который будет крутить сам вот этот вот барабан. Теперь попробуем затащить все это на лодку. Подготавливаю все для того, чтобы установить стиралку нашу. На стенку у нас было несколько вариантов установки. Это на ту сторону повесить ее на стенку, тогда она уменьшала бы пространство диванчика, либо на эту стенку, это носовая часть. В это место мы хотели повесить ее изначально повыше над столом, но мою идею забанили, и я тоже в ней немножко сомневаюсь, потому что все-таки она будет достаточно высоко и всегда будет бросаться в глаза. А еще один вариант у нас есть: сюда вот ее под столом поставить. Но тогда с этой стороны стол не будет закрываться крышка. Решил я, что буду все-таки ее здесь ставить рядом с полом. Во-первых, если что, и падать недалеко, да? А во-вторых, здесь есть возможность, в принципе, потом отрезать часть вот этого стола и как-то красиво его потом вернуть ему вид какой-то приятный. Так что будем делать вариант с под столом. Все шланги, которые нужно было, я подключил. Это у нас слив. А это подача воды. Шланг такой какой-то маленький. Наверное, вода будет наливаться долго. Но больше вариантов нет здесь. Есть еще один какой-то вот шланг, который в инструкции не присутствует. Туда ничего по инструкции не подключается. Но я не знаю, для чего он. Он как-то связан со сливом. И, возможно, он для подачи воздуха или... непонятно. Когда подключим, увидим, польется оттуда вода или что-то еще.
Как тебе команда наша? Отлично. Нормальная? Да. Мы помощники? Да. Конечно, вытащишь. Машинку поставили, зафиксировали двойными гайками. Здесь еще кожух одевается красивый вокруг. Здесь неудобно, конечно, то, что от пола слишком мало места. И приходится там, конечно, сложно там все будет проводить. Но ничего, зато потом выглядеть будет красиво и занимать минимум места. Также еще нужно будет уголок от столика отрезать. И красиво сделать оградочку этого столика обратно. Сделал я отверстие, куда будет проходить вот этот шланг слива. Он пройдет у нас через эту стеночку и потом туда, в туалет. Там я его подключу дальше к септик-танку. Ну что ж, все провода и шланги я завел. Шланги дальше у нас идут в туалет, где я буду брать воду, и дальше шланг слива пойдет в носовую каюту. Там будет это спускаться сразу в септик-танк. Дальше у нас кабель, который 220, он идет в эту коробочку. Я обрезал вилку и дальше здесь проложил такую линию проводов, которая у нас будет идти до сюда. Здесь будет розеточка. А это вилка с китайским переходником на данный момент, с китайского на европейский. Я быстрыми такими клипсами все это собрал, но потом я куплю нормальную вилку европейскую и просто подсоединю эти кабели. В этом месте сейчас у нас поставлю я розетку, и она будет втыкаться в розетку. Можно было бы, конечно, подключить сразу, чтобы все время было 220 на машинку, но я этого не хочу, потому что мне не нравится такая ситуация, что невозможно отключить стиральную машинку вообще от сети отдельно. Поэтому она будет отдельно, так же, как и посудомоечная машинка, включаться в розетку, в свою. И до нее всегда будет доступ, можно взять и отключить, что очень даже полезно. В итоге розеточку я поставил не сюда, а сюда, потому что вот этот рундучок, он более доступен, и здесь всего одну подушку, нужно сидушку скинуть, чтобы открыть, и можно было включить или выключить эту розетку. Но вот теперь такая у нас розеточка будет здесь присутствовать. Плохо там кое-что закрутил, сейчас подкручу, и все будет ок. Собираем все обратно. Красивый вид. Может, вот здесь? Сейчас, подожди. Наконец-то я подключил в туалете теперь уже подачу воды. Здесь вот по такому тонкому шлангу она будет идти. Не знаю, как это будет работать. Вроде пока ничего не течет. Это было сложной задачей, потому что в итоге я нашел переходник только в пневмомагазине, так как здесь идет вот такой вот коннектор, а вкрутить его в систему вашу водную очень непросто. Сами китайцы предлагают такой вот вариант, как-то его нужно к крану, видимо, прикручивать, и тогда можно сюда вот этот вот коннектор вставить и шланг тоже. Но нам это не подходит, слишком громоздко, слишком ненадежно как-то выглядит, пластмассовое, здесь все открывается легко руками. Сейчас будем пробовать стирать первый заход. Начнем мы, пожалуй, с моих носков. Трусов. Кидаем туда все, в эту чудо-машинку. Не знаю, ну возьму еще шорты какие-нибудь, кину. Вот, они просятся, наверное. Ну, не знаю, чтобы еще кинуть там. Я налил чистящее средство прямо в барабан. Я не вижу здесь куда-то
Видимо, так и нужно. В инструкции тоже не нашел. Закрываю наш... Инструкция у нас вся на китайском. Я теперь закрываю. Как я понял, нужно просто рукой вот так вот и держать. Здесь сенсорная зона какая-то. Дверца закрылась. А чтобы ее открыть, нужно нажать сюда пальцем и подержать. Вот она открылась. Мы закрываем. Дверца закрылась. И здесь у нас меню на китайском. Но я перевел. Теперь включаю. Так. И у нас здесь как раз вот это сразу по умолчанию стоит режим обычный, 50 минут стирки, 2 полоскания там и 40 градусов. Нам этого достаточно. Нажимаю начать стирку. Она что-то начала делать. Идет стирка довольно-таки тихо. Будем ждать центрифугу. Это должен быть, по идее, самый громкий режим. Оказалось, наша стиральная машинка не такая уж и автоматическая, несмотря на то, что на ней написано, что она автоматическая. А проблема в чем? Я прочитал инструкцию только после того, как мы ее повесили. А в инструкции было написано, что машинка должна висеть 70 сантиметров от пола. 70 сантиметров от пола — это где-то вот здесь. Как раз мы думали, повесить ее сюда или повесить снизу. Снизу удобно, потому что она под столом оказывается, ее вообще не видно. И Вероника хотела меня очень видеть, потому что она обычно сидит там, где сейчас Виля. А я сижу здесь, а машинка перегораживала бы, мы не видели друг друга. Короче, поставили ее вот туда вот, ниже к полу, а воду она сама не сливает. Должна быть высота. Окей, ладно, сливали все время вручную, у меня там насосик есть ручной в туалете, где его нажимаешь, и вода сливается. Я просто уже знаю, на каких секундах в разных циклах нужно сливать воду, и просто иду и сливаю ее. И она дальше работает. Вот, и мы все собирались очень долго сделать ее полностью автоматической. Здесь такой у нас получается слив в этой машинке. И подсоединяются 2 кабеля, 220 дается. Это какой-то механический клапан, он открывает, закрывает, короче, слив, когда нужно. Я его только что разобрал, там все рассыпалось, думал, собирал, возможно, правильно собрал обратно, возможно, нет. Шестеренки, потому что вылетели все, так что, возможно, она больше работать не будет. Ну ладно. Но смысл в том, что вот эти 2 проводка дают 220 вольт в этот механический клапан. Я хочу от них взять 220 вольт. И здесь вот дальше у нас пойдет шланг сюда под мой диван. И там я хочу поставить дрейн-мотор настоящий прямо. Вот. Но проблема в том, что он тоже должен быть максимально низко. И вода должна туда стекать, чтобы он дальше выкидывал ее за борт или в септик-танк. Но идея такая. Я хочу... Вот кабель у меня здесь. Я хочу его подключить вот сюда. Они будут открывать, получается, клапан на слив и включать дополнительный дрейн-мотор. Я пока не знаю, сработает ли это или нет, но других идей пока нету. Также еще есть идея поискать что-то похожее сразу, чтобы влезло в эту машинку. Но проблема в том, что она мини, а не обычная машинка. И размеры здесь такие, что они от других машинок не подходят. Таким образом я подключил дополнительный кабель к данному клапану, который открывается, закрывается. На него подается электричество 220. Вот я вывел сюда кабель, и он пойдет к дрейн-насосу нашему. Вот сюда. А дрейн-насос будет с другой стороны стеночки стоять, как можно ниже. И будем надеяться, что это все сработает. Ну что ж,
Дрейн-насос я установил. Запитал я его от клапана, который открывает слив на этой машинке. Потом дальше вода, получается, стекает туда. И там вот есть провод электрический, который запитан от клапана. И он будет включать вот этот дрейн-мотор, дрейн-насос, который будет откачивать воду. Он где-то стоит под диваном. К сожалению, я все закрыл уже и не снял, забыл. Но он стоит вот с этой стороны стенки и должен будет давать напор воды, которая стекает сюда по шлангу. И вот туда отправлять за стенку. Там туалет. Ну что ж, первая попытка подсоединить все была неудачной. В общем-то, я поставил... Вот здесь красиво так висел этот насос дренажный. Шланг был подключен сюда. Но он был достаточно длинным, поэтому был намотан в кольца сюда. Так вот. И снизу подключался вот так вот к дренажному насосу. А отсюда был выход вот в этот шланг и туда, в туалет и в септик-танк. Но этого оказалось недостаточно. Во-первых, как вы видите, он висел выше, чем вот это сливное отверстие. А ниже его поставить достаточно сложно, потому что у нас машинка практически минимально на полу. Там буквально вот столько места от пола. Но сейчас я уже делаю второй вариант. Я вот обрезал этот шланг дренажный. И пришла вот такая вот деталька для шланга. Он вкручивается, резиновая вот это вот туда внутрь. Я еще хомутом зажму. Плюс еще такой жидкий герметик использую. И тогда уже подключу по-другому. Я положу этот насос дренажный на самый пол, чтобы он на минимальной точке был. И вот это вот у нас сейчас пол. Шланг дренажный будет подключаться сюда и будет иметь минимально низкую высоту. То есть вот такую вот, если посмотреть. Да? А отсюда будет уже идти вот в этот красный шланг. Выбрасываться должна вода, ну, либо за борт, либо в септик-танк. Решение такое. Вот у нас проводки тут как раз от стиральной машинки, которыми я буду подключать снова этот дренажный насос. Идея такая, буду сейчас ее реализовывать. Я жду, пока этот шланг дренажный внутри высохнет чуть-чуть хотя бы, чтобы герметик за что-то схватился. И тогда буду тут все нанизывать, накручивать и ставить. Закреплять я уже этот дренажный насос не буду. Он просто будет под этими лежать кабелями, и они будут его прижимать. Другого варианта нет. Красивый вариант, когда он красиво здесь был закреплен, не подошел. Будет теперь некрасивый вариант, но, надеюсь, рабочий. Ну что ж, я щедро налил герметика. И буду сейчас вкручивать эту байду, этот наконечник, в трубку дренажную. Ну вот и все. По инструкции вообще не нужно было там никакого силикона, ни герметика, ничего добавлять, не затягивать. Но я решил сделать так. Будет надежнее. Теперь все выглядит таким образом. Шланг подключен на выброс. Потом дренажный насос. Дренажный шланг тоже подключен. И насос будет стоять просто вот так на полу, прижимаясь проводами. Он там абсолютно не двигается, нормально стоит. Сейчас я проверяю, чтобы не было протечек, и будет ли работать мой данный вариант. Будет ли он работать успешно. Успешно будет, если он не будет протекать ничего. И на метровую высоту в раковину будет выкидываться вода. Потом в дальнейшем я подключу уже все красиво. Как вы видите, раньше мне приходилось временно, но долговременно откачивать таким насосом. То есть я одевал на него шланг. Вот здесь как раз переходник 20 мм. И откачивал из стиральной машинки таким образом воду. Она выливалась вот отсюда сюда. И потом насосом выкачивал, который на лодке стационарный, с этого места воду. Геморно очень было, неприятно. Но что делать? Сейчас, я надеюсь, наконец все заработает
и можно будет к полностью автоматическому режиму перейти. Наш дренажный насос заработал. И сейчас сможет ли он поднять на такую высоту? Воду проверим. Вода пошла. Ну как-то немного, может где-то пережимает. Но, в общем-то, поднимает он эту воду. Если он будет ее долго скачивать, это тоже не проблема. Главное, чтобы сам. Насколько я вижу, протечек никаких нет. Там то, что мокрое, это я когда обрезал шланг, чуть-чуть пролил. Но вода сливается. Вот она льется. И я думаю, что на такую высоту ему и не надо будет ее сливать. Оно будет на таком уровне, то есть гораздо ниже. Поэтому насосу будет работать легче. Но на данный момент вот он справляется на такую высоту. Это и есть для меня показатель, что значит он, если еще ниже будет стоять, значит он справится лучше. Здесь будет развилка на сброс за борт. И один шланг будет уходить в септик-танк. Можно будет переключать и выбирать режим, куда сбрасывать. Дальше подключение стиральной машинки у нас идет таким образом. Я через туалет веду шланг. Там будет раздвоитель, который будет выбрасывать из стиральной машинки воду за борт. И второй вариант, это стиральная машинка будет сбрасывать в септик-танк наш воду. Заодно и чистить трубы от всякого налета. Это полезно. Сбрасывать в септик-танк воду со стиральной машинки. Все трубы чистятся, и сам септик-танк тоже чистится. Я вот здесь выкрутил, у меня была заглушка, потому что я на будущее понимал, что мы будем сюда стиральную машинку подключать. И дальше я вот сюда сейчас поставлю, вкручу вместо заглушки такую вот штучку. И тогда одену шланг. Дальше шланг пойдет в клапан, который выбрасывать может только в одну сторону. Шланг пойдет вот так, сюда вот в отверстие. Здесь будет стоять клапан. Я его прикреплю к стеночке. И дальше будет вот отсюда шланг идти из туалета, из раздвоителя как раз сюда. И будет происходить сброс в септик-танк. Задача такая. На данный момент конечный результат септик-танком у нас такой. Вот заход стиральной машинки. Здесь клапан, который обратно не дает уходить. Ну и здесь пока используется красный шланг. Это временный шланг. Он гибкий, как бы неудобный, поэтому его надо подвязывать, чтобы он не перегибался. Но пока у меня вариантов нет, потому что мне нужно найти именно для вот этого вот двойника, который раздваивает, выходы на 20 миллиметров с резьбой 1 дюйм. Здесь я не нашел, где-нибудь найду. Тогда заменю на двойнике вот эти вот коннекторы и поставлю точно такой же шланг везде. Это долговечный шланг, хороший, качественный. Это как бы фигня полная, но для стиральной машинки пойдет. В туалете у нас выглядит все таким образом. Я здесь потом все закрою. Сейчас пока еще здесь раздербанено все. Вот этот шланг идет со стиральной машинки. И он уходит в раздвоитель. Когда вот этот рычажок смотрит вверх, то вода сбрасывается за борт. Вот сюда вот в слив раковины. А когда вниз, она сбрасывается в септик-танк. Вот по этому шлангу идет туда. Как я уже говорил, красные вот эти шланги я потом заменю, когда найду вот эти вот коннекторы, которые подходят под 1-дюймовую резьбу, но с диаметром 20 миллиметров, 19-20. Сейчас на данный момент они диаметром 25, поэтому я только этот шланг могу на них натянуть. Покупать другой раздвоитель, я узнал, сколько он тут стоит. Как раз для резьбы, куда вкручивается 20-миллиметровые коннекторы, 170 евро.
У нас вот остался большой, когда-то от септик-танка я менял систему, и он нам теперь больше не нужен. И я вот этот раздвоитель от септик-танка использую сейчас здесь. Да, он с большим диаметром резьбы, но он уже есть, и не нужно никому платить 170 евро. В общем, пока я запустил тестовую стирку, я передумал. И пока она идет, слив еще не начался, я все переделал. Я снял отсюда клапан и шланг провел вот так вот, обрезал, чтобы он еще короче был. Красный шланг. Здесь подвязал все, чтобы никаких перегибов не было. Ровная линия. И здесь вот только один изгиб останется. Чем больше изгибов, тем тяжелее будет насосу все это проталкивать. А он у нас и так очень маломощный и не в самом удачном месте стоит дренажный насос, поэтому лучше, чтобы минимальные были изгибы. А в первоначальном положении здесь был изгиб, шланг шел, здесь был изгиб, потом здесь был изгиб, он сюда заходил, и еще один изгиб здесь был. Теперь вообще просто как бы очень-очень несильный изгиб остается. Вот теперь буду так пробовать. Жду, когда будет машинка сливать, чтобы посмотреть на результат. Видно, что вода сливается с машинки. Хорошо, что шланг этот прозрачный. Собственно говоря, все работает, ничего не протекает. Здесь сначала протекало, пришлось подтягивать хомут. Но вот этот вариант с меньшими изгибами показал себя хорошо, потому что машинка избавляется от воды вообще очень легко. А у нас теперь сложнее выбрасывает воду за борт, чем на самом деле в септик-танк. Ну, значит, буду думать, может что-то переделать, меньше углов сделать, выброс за борт. Ну, посмотрим. Пока есть точно один рабочий вариант, это в септик-танк, хорошо работает без всяких проблем. И отлично, нам этого достаточно. Второй вариант будет плюсом, я его доработаю. Теперь наша стиральная машинка действительно автоматическая. Вот у нас тут развешено уже все белье. Спустя 2 года она теперь сама выкидывает воду без моей какой-либо помощи. Кайф, я вам скажу. Пока отлично работает система по сбросу в септик-танк. Это позволяет и чистить септик-танк, потому что вся эта вода горячая туда выливается. Вся кальцинация тоже смывается, и трубы прочищиваются. Так что это хороший вариант. Но вот пока есть проблемы с выбросом за борт, потому что там есть еще один такой изгиб трубы, который я пока не знаю, как убрать. Он лишний, но по-другому никак не сделать. И из-за этого достаточно тяжело машинка выкидывает воду за борт. Но выкидывает все-таки. Просто вариант с выбросом воды в септик-танк, он работает идеально, а за борт, ну, не совсем идеально. Ну, что-нибудь со временем придумаю. Ну, пока теперь у нас есть один полностью 100% рабочий вариант, автоматический. Так что я рад. Спустя 2 года теперь можно просто накидать белье в машинку и забыть про нее. Потом прийти и достать. Все, ничего не надо делать. Такая история затянувшаяся. Всем пока-пока, до новых встреч. Подписывайтесь на нас, ставьте колокольчик, комментируйте, подписывайтесь на телеграм-канал. Не забывайте про нас, будут новые видео, что-нибудь снимем интересное. Всем пока-пока, до новых встреч.